О! Геноцидники О. народа Украины! Хеллоу! Hello. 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 Смотрите, что делают! мусорской беспредел! Вот смотрите, мусора вместе с ТЦКшниками останавливают людей! Беспредельщики! О, так это что-то знакомый! А, ну, держи. Подожди! Ребят, смотрите, что делается! Смотрите, что делается! Смотрите! Он останавливает все, все пацанов, проверяет машины. Ухо, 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 читает, Он, посмотрите на будет. этих геноцидников народа Украины. Это да, да, это Пацаны еще не поговорили. Он, смотрите, что делает? И адвокату или юристу? Смотрите, что делает? Попай, что делает. делает? Смотрите, бегает за мной. Нападение. Ты что, сексуальный маньяк или что, что ты за мной бегаешь? тоже. И что ты мне сделаешь? А, ты что а что ты меня тыкаешь? Да что тут пацанов нет? Будешь руки свои распускать? Он хлопцы. Смотрите, что делается. Он видите? Который мы что знаем, что ты на нале на ноле не был. Пацаны что же уже написали по поводу тебя? Он что исполняет? Исполнять по полной программе. Вот это ребят, которые э, похищают наших людей вместе с этим, вот вместе с этим. Смотрите, ему весело. Геноцида и э, насилия с давности нет. Нету, поэтому жди. Ты то, что думаешь, что тебе это так безвредно прозьют все? Нет? Ну вот видите, отморожены, да, вот реально отморожены. Вот по-другому никак стоит, улыбается. А что ты да, так машина этим останавливаешь? Смотрите, чем он машину останавливает. Видите, флажок. Какой-то поезд. Ребят, поступила информация, информация о том, что завтра в Запорожье будет полный беспредел. Полный беспредел. Поэтому готовимся. Объединяемся, готовимся. Вы видите, они вдоль. Это на песках, ребят. Это вот на песках, по кругу как ехать. Вот так вот. Это город Запорожье. Многие которые не из Запорожья. Многие, которые из Запорожья. Интересно. Вот такие вот дела. Ребята, вот а, это да. за лыс... лысый Заня, тот, который пошел лысый ну. сзади. Ну. Далее откуда. Ну. Где стоит с ментами. С двумя кепочками. Mm -hmm. Ребята, вот этот, который в кепке, кто его узнал? Сливайте. Ну, кто его узнал, вот этот, который в кепке, который сказал, что многим завтра будет конец. Вот этот, который в кепке, и вот тот, который лысый. Вот видите, лысый, и который в кепке.

Ребята, распространите видео, чтобы они видели. Вот сейчас посмотрим, как они останавливают людей. Наши ребята защищают на войне женщин своих семьи, а эти прямым текстом угрожают расправе. А он вдалеке еще мусораун стоят. Ну а что, вот. Понаехали с Киева, понаехали непонятно откуда. Вы посмотрите, кого. Вот эти будут кричать. Один кричит сзади, который в кепке стоит, я контуженный. А второй за ним, за ним стоит, разговаривает неадекватно. Вот это с папкой в команде Березина была. А мы его знаем. Мы знаем и одного, и второго, и третьего. Все, по-моему, подержи они похожи. Ну, конечно, знаю. Можно застегнуть? Застегни, пожалуйста. Ребят, все, кто узнали лица, все, кто узнали лица, вот эти вылавливают людей, отправляют людей. Он то, что делается. Видите, беспредельщики. Вот такие вот долы. Вот так вот. Угрозы идут полным ходом. Вот такие вот долы. Пошел а он тут держите меня, сейчас не Да, хоть с держите меня, Кто-то пошел? Вот так вот. Вот такие вот долы. Ой. А я ржет. И оно ржет, я не знаю кто. Вот такие вот Видите, какой у них план. А что это за машина черная? Ребят, какая-то черная машина стоит. АР-7607К. Пробейте, кто знает, кто на ней ездит. Повторяю, АР-7607К. Кто на ней ездит проверьте не знаю а вот этот видите а он отворачивается увидишь сразу такие да это пески ребят Завтрашнего дня как по их словам типа ожидает жесткие облавы так что всем будьте аккуратны все будет хорошо Но все